Телохранитель ветра. Эпизод 6. Ворота не поднимутся. Что ты делаешь? Ничего. Если ждешь Джорджа, то он не придет. Ты это о чем? Я правду говорю. Господин Джордж куда-то пропал. Куда? Тогда иди в полицию. Расскажешь им все. Все, что сделал. В медной шахте Куманджуку? Нет. Мы проводим расследование старых дел. Мы вытаскиваем на свет истории, которые кое-кто хотел бы скрыть. Араки Генза, Китасита, 3-й квартал. Простите. Как пройти к 3.15.11? 3-й квартал здесь. У них тут года 4 назад все адреса поменялись. Понятно. А кто вы такой? На кредитора или налоговика вы не похожи. Просто ищу кое-кого. А, сыщик, стало быть. Они убегали из города. Папаша у них был водителем грузовика. Так что, может, попал в аварию или был уволен. Мамаша ходила у них вечно угрюмая. Да, но ее дядя был очень милым и скромным человеком. Когда они уехали, он зашел к нам с коробкой сладостей. Разве? Того, кого я ищу, нет нигде. Исчезновение вагона с грузом напоминает бульварный детектив, не находите? Только это все не выдумка. Уверен, вы понимаете значение этого происшествия. Особенно, если грузом были платиновые или золотые диски. Ого, платина или золото? Теперь еще больше похоже на детектив. Примерно в то же время умер один человек. Слышали об этом? Нет. Окава Тайза. Он был ключевой фигурой в деле о взяточничестве. Погиб, пытаясь убежать от полиции. Обвинители потрясены. Его смерть сильнее всего затормозила расследование. Его имущество оценивалось более чем в 120 миллионов йен. Известный своей бескомпромиссностью, он занимал пост премьер-министра целых 6 последних лет. С его пронырливостью и нечистой рукой не может быть, чтобы у него было всего лишь 120 миллионов йен. Все понимали, что он припрятал деньги.
Сначала детектив про пропавший вагон, теперь про спрятанное сокровище. Вы не находите, что это подозрительно? Ну, доказательств никаких не вижу. В этом и проблема. Теперь этого не докажешь. Но у него была тайная организация, называвшаяся Агентство 1. Благодаря им, ему удалось ускользнуть от полиции. Агентство 1? Прошу прощения. Да, я слушаю. Да. Я уже звонил Хайджиме. Без проблем. Понятно. Я могу продолжать? Конечно. Очень увлекательная история. Так что такое Агентство 1? Оно состояло из молодых солдат самообороны, поддерживающих Акаву. Понимаете, господин Танакура, незадолго до смерти Акавы они стали вести себя очень подозрительно. Они доставили к станции Тачикава некий груз, при этом стараясь не попасться полиции на глаза, и планировали его дальше отправить поездом. Было бы быстрее и надежнее грузовиком, но он бы привлек внимание полиции. Поэтому они выбрали более медленный и надежный транспорт. Они заявили, что посланы штабом 9-го дивизиона Аомори и пустили свой груз как служебный. Их вагон был в самой середине 32-вагонного состава. Груз сопровождали 2 солдата самообороны. Вы хорошо подготовились. Змеи должны ловить змей. Итак, груз. Вы упоминали золотые или платиновые слитки. Стоимостью примерно... Ну, в общем, немыслимая сумма. Все-таки целый вагон полный золота. Но в детективе «Вагон» на самом деле пришло время вспомнить про 30-минутную задержку. Откуда вам знать, где он остановился? От Токио до Аомори далеко. Целых 750 километров. Пригородный поезд остановился у Ходогидзуси, в 3 остановках от Кимиджуку. Согласно расписанию, товарный состав должен был свернуть у Ходогидзуси Сато, чтобы пропустить более важные поезда, проходящие регулярно. Приветствую вас. Слушаю вас. Чаю, пожалуйста. Сейчас. Но в это время включили сигнал чрезвычайной остановки. И товарный состав, скорее всего, вынужден был встать неподалеку от Киминджуку.
Понятно. Вот как вы расследуете странные дела. Придумываете байку позагадочнее и стараетесь ее впарить. И я это не придумал. Для чего мне это все выдумывать? Хватит издеваться над Кимонджуку! Кимонджуку вам, токийцам, кажется провинциальным городком, некогда приносившее процветание. Шахта закрыта. Туристических объектов нет. Но мы собираемся сделать из этого города. Я слышал, в последнее время в городе неспокойно. Но в том, что молодые стараются сбросить старую власть, нет ничего нового. Остановить их — работа полиции. Только можно ли полагаться на полицию? Или нет? Не получится все свалить на Гинзаму. Будет только хуже. Ладно. Все-таки в стороне оставаться нельзя. Танакуру так просто не возьмешь. Зуб разболелся, конфет переел. Как думаете, может выдрать? Толку от гнилого зуба все равно нет. Ну так как насчет допроса? Что вам нужно? Как и говорил ранее, я расследую дело, которое кое-кто хотел бы скрыть. Вот и все. Достаточно. Я хочу попросить вас удалиться. Араки Генза, машинист того товарного состава. Он был жителем Кимонджуку. Какое совпадение. Удивительное дело. Помощник машиниста того товарняка был найден плавающим в реке Абукума. Араки Генза переехал в Сендай, забрав семью. И больше о нем никто не слышал. Поверить не могу, что моя тетушка все еще это помнит. Уже 10 лет прошло с тех пор, как я гулял с Санае. Мы были молоды и жаждали славы. Я тогда был не подарок, но по сравнению с остальными невинный младенец. Здоров. Прости, задержался. А, вот ты где. Хисаши. Из тех, кто был с нами, лишь один парень не изменился. А у кого была голова на плечах, те перестали дурака валять. Интересно, как там госпожа Саная? Уверена, она-то все та же штучка. Надо было мне ее тогда трахнуть. Она, небось, вышла за какого-нибудь богача или стала руководителем одного из клубов в Гинзе. У тебя бы с ней ничего не получилось. Тебе-то откуда знать? Кстати, тот бармен, которого я видел в Такаджо, кажется, это ее младший брат. Такаджо? Примерно 15 минут на электричке отсюда, так ведь? Помню, каждый раз, когда приходили к Санае, он на нас пялился. Это ты про старшего брата. Всегда нас презирал. Пожалуй. Но я слышал, отметки у него были на высоте. Или это был Сейшин? Да кого нафиг волнуют отметки? Как думаешь, братишка? Ну... Я еще зайду.
Очень ценю ваше сотрудничество. Рад буду, если смогу чем-нибудь помочь. Большое спасибо. Забегаловка у Гарри. Бурбон. У нас подают только местные. Тогда на ваш выбор. Я пошла. О, где, братан? Эй, ты, чего тебе? Я? Может, перестанешь приставать к Джорджу? Саная из Сендая? Впервые слышу. Прошу прощения, но у вас для нее что-то важное? Нет? Она сама что-то важное. А ты умеешь не лезть в чужую жизнь, да? Благодарю. Умоляю, простите нас. Мы посадили его в отдельную камеру. Морг. Я ведь не знал, что он решится на такое. Вы хоть его допросили? Нет, не успели. Ответственность полностью на нас. Да. Да. Он умер! Иначе почему он не вернулся? Почему братан не возвращается? Когда он вернется? Не знаю. Сама бы хотела знать.
Чего изволите? Вот так сразу? Вам бы вежливости поучиться. И к тому же вам повезло. Пора домой. Продолжение следует. Озвучил Зик.まんまの手を離せずに今日もまた言い出せない水たまりに映る君が笑った僕はため息を一つこぼしたゆっくり歩き出すСлабый вздох похоронен временем, освещен луной. В водах священного источника отображается горестное лицо, скрытая решительность и пугающая угроза. Кривое зеркало отображает тень, спрятавшуюся среди света. Следующий эпизод «Телохранитель ветра». Простите, но мне придется уйти. Да ты каждую серию уходишь.